Ну что, начинаем вклеивать плиты. Готовы две плиты. Центральная плита с отверстием. Единственное отверстие, которое надо было сразу сделать, потому что этот шпиль нельзя достать. Все остальное мы будем вырезать по факту гравером. То есть нижний воздуховод, дверку еще надо будет смонтировать так, что там будет заусовка внутренняя, маленькие плиточки под 45 заусовка еще будет. Плюс два воздуховода наверху, это тоже будет выпиливаться гравером. То есть прочертили размеры, дали горизонтали размеры, дали все размеры вертикальные. То есть вклеив плиту, мы потом просто переносим все эти метки, и у нас получается место, мы видим место шва для реза гравером. Сначала вклеим эту плиту, и потом будем вклеивать вот эту плиту боковую, тоже с заусовкой под 45. На сегодня вот такое вот наше задание.